Ребят, ну да, нас опять застукали, мы без видео играли тут. А я! Ты что, дурак, я бегать не смогу. И шо, бля? Ну и что? Похуй. Он читает. Мы в тот город дойдем, до свидания. Да. Мы... Бля, нет, это хуёво, нет. Да, бля. Ребят. Ой, ребят, это полная жесть. Ребят, нас опять настолько. Блядь, вон идет. Ну ладно, Давид, стой. А кого ты первый нашел? Нет. А как я буду с видеокамерой? А как я буду с камерой? Давайте вы видео снимете. Сами без меня. Давай. Ладно, ребят, сейчас это видео кончено.